спор. Ослик, осел, медвежонок, медведь, слон. Плачет. Ослик плачет. Ослик и медвежонок всегда спорили. Это потому, что один говорил: все приходит, а другой все уходит. Просыпался утром медведь и радовался. Смотри, пришло утро. Ну да, плакал ослик, ведь ушла ночь. Днем было так же. Опять медведь кричал: день явился. И снова плакал ослик: ну да, ведь ушло утро. Однажды вот что было. К ним в гости пришел слон. Смотри, смотри, заорал Мишка, к нам пришел слон. Ну да, плакал ослик, ведь он ушел из дома.